І в нас вже в гостях наступних хіст, це Вадим Кодачігов. Так, правильно? Да, Кодачігов. Кодачігов правильно. Кодачігов, на Кодачів. Кодачігов, да. Вадим Кодачігов це один з координаторів Євромайдану, тобто не Євромайдану, форум, на формі Євромайдану ви створювали платформу, яка «За Запримирення. Між Сходом і Заходом, правильно? між Майданом і антимайданом, форм громадянського примирення, він так називався. Питання до вас. Ви вірите все ще в примирення після того, що сталося сьогодні в Криму? Звісно. Поясніть, будь ласка, що це, як ви це відбувається, і що ви робите з цього приводу? Ну, в кожній країні, существует, помимо політики і економіки, существует такое поняття як ідеологія. Вот mm -hmm. это есть идеология, результат идеологической войны. Mm -hmm. э, ситуация в Крыму можно объяснить достаточно просто. Mm -hmm. Есть власть, точнее была власть, которую одинаково не любили, что на юге, что на востоке, что на западе, что на севере Украины. То есть люди, которые сейчас вышли в Севастополе в Крыму, они вышли не за то, чтобы поддержать там бывшую власть, потому что они хотят ее вернуть. Нет, они также не любят эту власть, как и люди, которые живут на западе и на севере. Люди вышли потому, что произошел идеологический раскол. Идеологический раскол был заранее спланирован. И власть, понимая, что в конце концов ситуация назреет до того, что люди могут объединиться и пойти против власти, ну, как бы, как нормальные здравомыслящие люди, нужно было поток энергии юга и востока перенаправить в какую-либо другую сторону. Mm -hmm. Ну, желательно было бы перенаправить ее именно на сторону противоборствующую. Mm -hmm. Соответственно, получаем следующий момент. Э -э вышел Запад, Центр. Они сформулировали, сформулировали какие-то определенные требования то есть вот произошла революция после чего были сформулированы определенные требования мы хотим иллюстрацию власти мы хотим органы гражданского контроля мы хотим э, честную милицию мы хотим правовые суды мы хотим отношения государства к нам как к людям юго-восточные регионы пока не выдвигают никаких требований просто потому что это идеология у них пока нет никаких требований как вы правильно заметили, я являюсь координатором форума гражданского примирения. Он был не ценирован ни Евромайданами, то есть я как бы не позиционирую себя ни с антимайданом, ни с Евромайданом. Угу. Я житель города Севастополя. Я гражданин Украины. Все, что я хочу, это взаимопонимание между регионами. Суть данного проекта состоит в том, что перестать общаться без транспарантов и лозунгов перестать общаться через политиков. Политики это те люди, которые передадут вам информацию в том свете, в котором им выгодно будет это увидеть. Mm -hmm. Я выступал на многих организациях, на многих собраниях и я всегда говорю об одном и том же. Мы люди, которые живут в одной и той же стране. И я не верю, что бабушка на западе Украины и бабушка на юге хочет жить по-разному. Mm -hmm. Я не верю в том, что студенты Луганска и студенты Тернополя хотят какую-то разную стипендию. Или после окончания института они хотят хотят какую-то разную работу. Мы все абсолютно одинаковые люди, и требования у нас одни и те же. Uh -huh. Поэтому для того, чтобы люди могли услышать и понять друг друга, ведь согласитесь, сказанный в воздух лозунг ⁇ Мы против фашизма ⁇ А кто мы и против какого фашизма? На Майдане люди за фашизм? Нет, они против фашизма. На антимайдане люди против фашизма. Согласен? Так давайте вместе станем, пойдем на Майдан и будем ловить фашистов. Фашистская агитация запрещена на территории Украины, будем их ловить вместе и сажать. Вы за хорошую экономику, и эти за хорошую экономику, так давайте вместе сядем и будем строить эту экономику. Что я хочу сделать? Я хочу обратиться через ваше телевидение, через все остальные каналы телевизионные, я обращаюсь к лидерам антимайдана. Я прошу вас связаться со мной. Мои телефоны есть ВКонтакте. Я не прячу свое лицо, я не прячу свои контактные данные. Есть группа ВКонтакте. Называется она Майдан плюс антимайдан равно Украина. Там есть обращение мое. Я инициирую встречу лидеров гражданских объединений, не политиков, которые будут опять сидеть и рассказывать нам сказки. Mm -hmm. Mm -hmm. Я хочу увидеть живых людей, положить перед ними лист бумаги, и задавать вопросы. Вопрос первый. Что нас объединяет? Вы против коррупции? Да, и мы против коррупции. Пожали друг другу руки, выставили пункт первый. Боремся mm -hmm. с коррупцией. Пункт второй. Вы хотите справедливых судов? Да, и мы хотим справедливых судов. Пункт второй. Записали, пожали друг другу руки. Ищем mm -hmm. разъединяющие моменты. Я очень Честно скажу, как житель Севастополя, я возмущен тем законом, который сейчас в первую очередь был, там, это отмена мовного закона. Я согласен полностью, что этот закон далеко не совершенен. Но возьмите, рассмотрите суть этого вопроса. Если вы представляет интересы Украины как як державы, если вы службовщин, вы обязательно разговаривать украинскую мовою. Но если вы стоите на рынке и вам 60 или 70 лет, то никто никогда не заставит вас выучить украинский язык. И это понимать нужно и в Севастополе, и по отношению к Донецку, и к Луганску, бабушки, дедушки. Давайте воспитывать любовь к языку, не навязывать его и не заставлять его учить, потому что каждое действие, направленное сейчас в сторону, противоположную от того, что хочет Юг или Восток, будет воспринято воспринято с агрессией. Ну, собственно, мы это и получили сейчас. Давайте прервем, у нас сейчас будет заява Константинова, это глава парламента Крыма, который заявил, что в Крыму все хорошо, и парламент работает в штатном режиме. Давайте покажем Мои руки, чтобы не было видно. Нет мои руки? Нет, не. Нормально? Да. Не, не, не. вопросы. Владимир что сегодня происходит в здании? Расскажите, пожалуйста. Ну, ситуация остается напряженная. Безусловно, вчера был спровоцирован конфликт. Радикальные элементы не дали провести нам не очередное заседание Верховного Совета. Сегодня я своим распоряжением организовываю очередное заседание. Верховного Совета, на котором мы будем обсуждать наиболее актуальные вопросы сегодняшнего дня автономии. И для того, чтобы крымчане, которые находятся сегодня в очень сложном положении, они смотрят телевизор, они видят, какой беспредел творится в Киеве, они читали сегодняшнее заявление президента Украины, и, безусловно, их настроение можно, можно понять. Тем не менее, парламент Крыма оставается единственным легитимным органом на Украине, высшим в Крыму. В... Высшим, высшим органом власти сегодня работает в штатном режиме по подготовке внеочередного пленарного заседания. На пленарном заседании будет вынесено первый вопрос это о проведении всекрымского референдума 25 мая о расширении полномочий автономной Республики Крым. Вопрос второй о, о экономической ситуации, которая сложилась в автономии, в автономии и отчете правительства. Это два вопроса ключевых, которые мы планируем сегодня рассмотреть для того, чтобы удовлетворить те требования людей, которые сегодня возмущаются и ходят по улицам, понимая, что их вопросы не решаются и не видят никакой перспективы. А вообще все это вместе, конечно, следствие вот той экстремистской политики, которую проводил центр оппозиции все эти три, три месяца, мы, мы, мы обращались к ним, мы пытались их остановить, мы понимали, к чему это приведет. Сегодня система государственной власти на грани краха. Органы милиции деморализованы. Деморализация органов власти происходит, когда работников милиции публично унижают, публично избивают, ставят на колени перед площадью только за то, что они исполняют свой приказ. Безусловно, это все те вопиющие факторы. И последние принятые законы законы Верховной Рады, они просто взрывают ситуацию здесь в Крыму. Мы обращаемся и обращались многократно к ним. Не делайте этого. Ситуация у нас также напряжена. Наши люди смотрят телевизор так же, как и ваши люди. Они смотрят, как вы занимаетесь, как ваши люди захватывают государственное здание, им за это ничего не было. Поэтому они нас не слышат, то есть они продолжают свое дело, закон об отмене языковой политики, закон о запрете партий, проект закона о досрочных выборах в Крыму, это что такое? Это попытка найти с нами диалог, они нас постоянно обвиняют в сепаратизме, постоянно у нас, у крымчан, сказывается такое впечатление, что они от нас хотят отделиться, делают все, чтобы не общаться с крымчанами, не общаться с народом. И, и не слышать его, там, там некому слышать, никто не читает наши обращения, заявления. Безусловно, на это необходимо реагировать. И вот это главная сегодняшняя повестка дня в заседания заседании. Владимир Владимирович, комментарии по вчерашним событиям? Ну, вчерашние события, эмоции, эмоции зашкалили, безусловно, со всех сторон. И это, это понятно люди возмущены, проблемы долгого времени не решаются. К сожалению, пострадали и погибли люди. Эта ответственность лежит на тех политиках, которые подстрекают людей именно к таким действиям. Не к нормальной парламентской работе, а которые именно подстрекают к этому. Поэтому нужно, так сказать, мы осуждаем эти действия. Надо обратиться к Антону. Ну, я хочу обратиться к жителям Крыма автономии и заверить их в следующем парламент. Крым единственный легитимный орган автономной республики Крым. Он работает в штатном режиме, выполняет все свои функции. Мы знаем все проблемы, которые сегодня беспокоят крымчан. Это уже начало задержек заработной платы, пенсий. Я... Имею уверенность, зависим, что все эти проблемы в ближайшее время будут решены. Для этого нам нужно нормально работать. Мы знаем, как эти проблемы решать, и вы в ближайшее время узнаете о, о том, как мы, какими методами и, и как мы будем это решать. Отже, це була інформація від Константинова, голови кримського парламенту. Але змі повідомляють, що насправді в кримському парламенту зараз така ситуація, що вони зібрались, але в них немає кворуму, і фактично не можна прийняти рішення про всекримський референдум про відокремлення або проголошення незалежності. Ми не знаємо, які питання на цьому референдумі будуть. Так от, депутати Криму, які прийшли на позачергову сесію для розгляду питання про проведення всекримського референдуму про розширення повноважень АРК, так вони його називають, не можуть зібрати кворум. Про це центр розслідувань повідомило джерело в кримському парламенті. Отже, це. Е те, що ми отримали від наших колег, продовжуючи вашу тему, скажіть, будь ласка, чи є зараз ще антимайдан, він взагалі існує чи ні? Тому що ми про це весь час говорили ці три місяці. Зараз ми не, має, не бачимо його ознак в Києві. Можливо, ви знаєте, де ще є. Я буквально вчора зв'язувався з лідерами Антимайдану в Сімферополі, в Донецькі, Пытаюся зараз знайти виходи на наших севастопольських лідерів Антимайдану. І хотів би зараз немножко обратить внимание просто на Выступление, которое мы сейчас прослушали. Заметьте, ваши люди и наши люди. Uh -huh. То есть ваши люди захватывают здания, а своих мы пытаемся удержать. То есть, а кто из нас ваши, а кто uh -huh. наши? Uh -huh. Вот это вопрос номер один. Не выплачиваются пенсии, не выплачиваются зарплаты. Извините, а вы не могли бы сейчас предоставить аудит? Кабинета министров Крыма для всеобщего обозрения народа. Куда вы дели деньги, которые должны были выплачиваться? Или можно mm -hmm. сказать, что это вот на Майдане вышло там несколько человек изначально, потом вышли люди дальше, все, из-за этого государство остановилось. Все регионы mm -hmm. работают, mm -hmm. у всех все нормально. Mm -hmm. Дальше, следующий момент. Мне хотелось бы обратиться, ну, я не знаю, может быть, господину Константинову подсказать, что господин Константинов, то да, приедьте в Киев, поверьте, вы выйдете на Майдан, и вас Майдан сам заведет в Верховную Раду, поставит вас рядом с депутатами, и поверьте, они вас услышат. Майдан сам заставит сделать так, чтобы депутаты вас услышали. И большинство людей, которые стоят на Майдане, они не имеют ничего против южных и восточных регионов. Я миллион раз уже объяснял, и миллион первый раз готов объяснить. Люди на Майдане не стоят на то, чтобы, за то, чтобы привести кого-то к власти. Там не стоят за какие-то политические силы. Там не стоят для того, чтобы кто-то заново засветился в виде звезды президента. Президента. Люди стоят с одной простой целью. Нам надоело, чтобы нас грабили, нам надоело, чтобы нас унижали. И любой человек, кто придет к власти. Независимо от того, будет это регионал, будет это с партией Кличко или будет это кто-то еще Он должен четко понимать, что эта страна не даст больше поставить себя на колени Это единственное требование, которое сейчас выдвигается Майданом Я уверен, что люди, которые представляют интересы антимайдана, они 100% с этим согласны Методики бывают разные, но методики творит не Майдан и не анти-Майдан. Методики творят политики, uh -huh. и я поэтому и хочу собрать этих людей за одним столом, чтобы в этом за этим столом не было политиков, чтобы за этим столом не было лозунгов и uh -huh. транспарантов. Когда мне начали говорить о том, что давайте пригласим вот этого деятеля, вот этого, там надо пригласить прессу, я сразу сказал: ребята, мы собираемся туда для того, чтобы работать. Там не будет телевидения, там не будет никакой прессы. Поэтому все те, кто хочет приехать туда как на вечеринку или потусоваться перед телекамерами, сразу могу сказать, можете одеть рваный свитер и приехать туда. Возьмите с собой, главное, мозги и холодную голову. Мы там будем работать, мы будем искать там точки соприкосновения. А вот после этого вы можете устраивать конференции, рассказывать о том, как мы чего достигли, о чем мы договорились и как мы собираемся дальше сохранять нашу страну в мире и спокойствии. И как мы собираемся дальше жить. Вот примерно так. Я зрозумів. Це у нас був в гостях. Дякуємо, що пришли до нас організатор форуму громадянського примирення. Вадим Кодачігов, правильно Кодачігов.